Понимает без слов. Киркоров рассказал о новой спутнице диджея. Екатерина Гусева называет исполнителя очень галантным мужчиной с потрясающим чувством юмора. Филиппа Киркорова все чаще стали замечать в компании модного диджея Екатерины Гусевой. Поп-король заявил, что ему интересно общаться с девушкой. Также он раскрыл, что многое ей доверяет. Как сообщает Starhit, вместе с 35-летней спутницей Филипп в начале сентября приехал на «Новую волну» в Сочи. До этого их не раз видели вместе в Москве. К слову, Гусева стала одной из героинь клипа «Ибица». Кроме того, по информации издания, Киркоров возьмет диджея с собой в гастрольный тур по США, который начинается 23 сентября в Нью-Йорке. Они познакомились еще 2,5 года назад. Гусева пригласила популярного исполнителя на премию Fashion New Year Awards by Fashion TV, организатором которой сама и являлась. Филипп очень галантный мужчина, с потрясающим чувством юмора, умный, обаятельный, говорит Екатерина. Осенью прошлого года певец же пригласил ее на ужин. Они весь вечер шутили и смеялись. После был поход в караоке. Так они и начали регулярно видеться. Уже в декабре 2017-го Гусева сопровождала детей Киркорова, Аллу Викторию и Мартина во время совместного похода на мероприятие. У самой Екатерины есть дочь Арина. Девочке 14 лет. Сам Киркоров отметил, что спутница его вдохновляет, причем не только на сцене, но и в жизни. Гусева была на 51-м дне рождения исполнителя в Лиссабоне. У нее хорошее воспитание и интеллигентная семья. И еще для меня крайне важно, когда человек, который находится рядом, понимает без слов и порой просто не мешает, так как часто я концентрируюсь на работе, ухожу в себя. Катя как раз из таких, рассказал Киркоров. По мнению певца, они с Екатериной отлично подходят друг другу. В первую очередь речь о творчестве. Также он отметил, что спутница красива, умна, талантлива и профессиональна.